Добрый день, дорогие друзья! Сегодня у нас очередная встреча в нашей программе театральной новеллы с Ольгой Гуниной. Владимирский академический театр драмы приветствует вас и рассказывает о своих актерах, режиссерах, о постановщиках и, главное, о спектаклях, которые мы делаем для вас, наших дорогих зрителей. И сегодня у нас с вами встреча с ведущим мастером сцены Владимирского академического театра драмы Олегом Костериным. Олег, здравствуйте. Здравствуйте, Ольга. Добрый день, уважаемые зрители. Ну, скажите, пожалуйста, насколько я знаю, вы в нашем театре 25 лет, ну это же четверть века. Да, вот как бы к счастью или к сожалению, ну, действительно, 25 лет. То есть не знаешь, много это или мало. Ну, то есть радоваться или печалиться. Радуйтесь, еще впереди столько же, я надеюсь. Нет, это бы очень хотелось, на самом деле, правда, где-то в мечтах, во всем я мечтаю, что 50 лет я точно отдам сцене, а может Да, быть и больше. ну да, вы рано попали в театр, вы ведь закончили колледж, да, училище искусств. Колледж культуры, да. Да, пришли сразу в театр, поступили тут В же в институт, Ярославский да. институт искусства. Нет, в институт театральный. В театральный институт. Театральный институт. И вы выпускались как актер Театра и кино. театра и кино. Да. Ну, мы знаем вас как актера театра. Я хочу вам сказать, что пересчитать количество спектаклей я не смогла. А вы знаете, сколько спектаклей вы уже сыграли? Честно, не могу сказать. Но правда много. Много и как бы, ну, в принципе, если сесть и там задуматься и начать считать, возможно, я вспомню практически все. Все, наверное, вряд ли, но хотя, может быть, и все можно. А тогда давайте вспомним первый спектакль на сцене театра. Это, на самом деле, очень потрясающие ощущения, эмоции. И этот первый спектакль, он был роль без слов. Но все 2 часа 45 минут я находился на сцене. Я был мимом в театре «Слуга двух господ». Комедия дель арте. Да, да. И вот 2,5 часа, 2,45, да, я с Игорем Клочковым, мы были два мимо. Мы не уходили, мы это действие чувствовали через пластику, через эмоции, не говоря ни слова. Нет, одно слово у нас было – Труфальдино. Мы звали, да. Главного героя. Да, мы его где-то там звали в какой-то момент. И я скажу, наверное, это был прекраснейший опыт, потому что когда ты молчишь и только эмоциями, пластикой, вот это все, выражаешь все свои чувства, эмоции и задачу, ну, это, наверное, какая-то была тоже хорошая школа. И, если честно, я как сейчас помню, когда открывался занавес, а там был, ну, большой занавес не открывался, а был помост и свой занавес, который мы тоже открывали, закрывали. И вот начало спектакля, открытие сезона, премьера. И вот я стою, слышу зал, и я стою и говорю: зачем? Зачем тебе это надо? Дурак, зачем ты согласился? Вы не представляете, был просто ужас. Так я волновался, это было просто вот. Вы испугались? Да. Чего вы испугались? Не знаю. Вот не знаю, зрителя, не знаю, что это, ну, потому что, представляете, полный зал, премьера, начало. То есть, когда вы репетировали, зал Да, был зала не пустой, было, никого не было. Кто заходил, Я все чувствовал свои. себя, но как только открылся занавес, все пропало. О, успокоился. Да. Сразу успокоился. То есть перевел как бы внутреннее зрение Да, на да, персонажа, да. нужно было действовать, и некогда было думать, отвлекаться. Да. А хочу вам сказать, вот Олег сейчас говорил, я проживал, там роль, это мим, и там пластика. Так вот, внутренний монолог, который проживает герой, а вы все равно по действию проживали то или иное состояние, и должно было отношение к персонажу, Конечно, отношение к действию, что происходило. Партнер у вас был, да. Вот, это все там внутри проговаривалось, проживалось, и поэтому и актеру интересно, и действие движется, и зрителю есть на что посмотреть, на кого посмотреть, а не только вот слушать, что говорят персонажи. Ну, это очень большая действительно работа. И вы до сих пор, по-моему, когда у вас нет текста и другой герой произносит, вы все равно так же работаете активно. Я хотела чуть позже об этом сказать, но я скажу сразу. Я обратила, Олег, внимание на то, что вы какими-то очень не
не нарочито выразительными средствами, глаз вы расширите, бровь приподнимете, немножко лицо, немножко так, ну, исказите, и будет понятно, довольны вы, ваш персонаж недовольны, радуетесь ли вы, отторгаетесь. И даже иногда можно прочувствовать, что вы сейчас будете, к чему вы пришли и что сейчас вы будете делать. То есть вот ярко выразительными средствами, ну, минимизированными до того. Вот вы знаете, вы как в кадре актер работаете, а вы так на сцене. Но настолько у вас все-таки выразительное лицо и соответствующее тело, что вам немного нужно для того, чтобы вы приковываете, удерживаете взгляд зрителя. Но еще тут, понимаете, такая история, что как бы все-таки мне привили действительно вот школу Станиславского, да, то есть как ну, сейчас много разных, да, ну, там, направлений, разных систем, но вот все-таки я считаю, что это ну, основополагающая система, где не нужно что-то там наигрывать, не нужно что-то там из себя давить, нужно жить в предлагаемых обстоятельствах, обретя свой персонаж. То есть как бы ну, имея отношение своего персонажа ко всему, что происходит на сцене, ко всем тоже героям. И поэтому ну, переиграть это плохо. Я считаю, что лучше, если даже чуть-чуть где-то не доиграть. А вот когда переигрываешь, ну, зритель видит фальшь, видит ложь. Не хочется врать зрителю. Вот как бы такая вот история, такое внутреннее ощущение. Вот так. Ну и, естественно, хочется придумывать что-то, да, какие-то. Я вообще-то, в принципе, я считаю себя характерным артистом. Я люблю характерные роли. И вот именно какими-то небольшими, вот, да, мазочками, небольшими какими-то вот, Штришками. да, штришками, да, создать какой-то незабываемый, ну, в то же время запоминаемый образ. Да, вот отличается то, что вы делаете. Вот такое ощущение, что никогда не видела, чтобы актер вот играл в этом моменте, вот в этой пьесе именно вот так. Давайте тогда мы сейчас нашим зрителям напомним, вот какие в последнее время у вас появились спектакли, ну, может быть, за последние лет 5. Ну, У вас же очень много ярких работ сейчас. ну, это вот, да, мне, ну, поминальная молитва. Вот, очень прекрасно. Скажите, ваш как герой называется? Степан. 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 Русский мужик, Русский мужик, да, который дружит который дружит с с еврейской евреями, с семьей еврейской и семьей. с главным героем. И как бы вот, что самое даже вот интересное, когда мы разбирались с режиссером, и там еще и любовная какая-то нить мы простроили, что, а на самом деле Степан всю жизнь любит вот эту Голду, жену, да, соседку своего свою. друга, да. Ну, естественно, он любит друга, но вот это... Он и- их спасает. Да, и поэтому он никогда сам не женился, как бы, вот он при них всегда вот такой вот, знаете, вот такая, ну, Он очень- с ними, он не при... ну да, он с с ними, он всё равноценно с да, ними, да, со с ними семьей. равноценно, и они друг за друга горой, и вообще мне это очень-очень роль нравится, и даже, ну, как бы, смешной эпизод, может быть, так, но, а с другой стороны, даже похвала от режиссера, вот я там в самом начале, я выхожу, как бы, да, прихожу к ним в гости, а я человек выпивающий там, по роли. Не я, а герой. Герой, да, герой выпивающий, вот. И я выхожу, как бы, вот мне тяжело. Я выхожу с похмелья, вот. И режиссер сидит и говорит, ну я не могу, он выходит, а у меня голова болит. То есть, Ну хорошо, тогда не будем долго говорить. Мы посмотрим сейчас фрагменты спектакля «Поминальная молитва», и вы увидите нашего Олега Костерина, может быть, в совершенно другом качестве, чем раньше вы его видели. Пожалуйста. Хозяева! Хозяева, есть кто живой? Хозяева! Хозяева! Я говорю, есть кто живой? Голда! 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 Что, Миша? Ну что? Ну живая, тогда не пугай.
Вот. Дровишек придет, сейчас протопим. Повеселей будет. Спасибо. Спасибо тебе. Да чего там? Сосед ведь он что родня, верно говорят. А ты это, Голден, того. Ну, крепись, не помирай. В такую погоду-то помирать одних лоб. Земля промерзла? Ты хоть до весны дождись. Мне бы еще хоть недельку. А знаешь, Цейтл у меня на сносях. Кто без меня ребенка примет? Мне бы у нее сидеть, а ноги не ходят. Это плохо. Ноги, они нужны человеку. Но ведь руки-то работают. Ты бы поворожил сама себе что-нибудь. Себе нельзя. Человек другому передать может силу, а себе нельзя. Ерунда! Давай, хочешь, я поворожу. Это, как ты там бормочешь? Шурум-бурум, азаханбэй! Шурум-бурум, азаханбэй! Не морочь голову. Спасибо. Стало легче. Спасибо тебе, Степан. Если хочешь, открой буфет там. Там графинчик есть. Не откажусь, не откажусь. Налей себе. Тебе налить? Нет, не хочу, Степан. Нет. Не хочу. Зря. Зря. Рюмка она при любой болезни на пользу. Ты думаешь? Уверен. Так. Опа. Держи. Ну, твое здоровье. Как вы там это? Лихаем? Хорошо прошла. Давай. Ну, давай. Давай, ну. Не могу, не принимает душу. Да. Видать, совсем худо. А Тевль-то где? Поехал за доктором. В такую погоду. Совсем загубит лошадь. Да ладно тебе лошадь-то жалеть. От бега согреется. И еще коровы орут в сарае. Степан, ну, сколько прошу, законопатил бы стены. Ты плотник или кто? Ну, плотник. Ну, на всех рук не хватает. Еще, Степан, сходил бы ты к Хале. Степан, узнал бы, как она. Нет. Это не прости. Мне Тевль строго-настрого запретил. Она для нас отрезанный ломоть. Сердце у вас. Нет, он прав. Я тоже выкрестов не люблю. Каждый человек должен своей веры придерживаться. А раз ты народец, то терпи. Легко тебе советовать. А это почему это легко? Ты-то откуда знаешь? Я, может быть, Голда, по молодости жениться на тебе хотел. А не стал. А потому, чтобы тебя за меня не отдали. А мне на ваш манер резаться тоже глупо. Вот и получается, что я, как и народец, пострадал.
Ну, мы проговорили сейчас о спектакле «Поминальная молитва», но и у вас еще замечательный спектакль «Холстомер. История лошади». Там совершенно другой Да, там герой, задачи. действительно, да. И тоже на самом деле очень нравится. Во-первых, мне очень нравится то же самое, что и в поминальной молитве, что и в холстомере. Мне очень нравится работать в команде. Команда, которая, то есть для меня, я считаю, вот эти спектакли, они действительно какие-то, ну, просто, ну, очень сильные, очень хорошие. Мощные они, Да, да, и вот именно насыщенные. команда, именно вот труппа, то есть все, вот там каждый на своем месте, каждый выполняет то, что он должен. И как мой герой, да, действительно, вот там я самый богатый человек, да, то есть в этой вот, в данной истории. У меня вот этот друг, да, старый князь, который прокутил всю свою жизнь. Вот он приезжает ко мне в гости, я как бы по старой дружбе его встречаю, и в то же время я вроде как бы широкая душа, да, встречаю его, но в то же время я, как бы, я не знаю, как это слово, ну, циник, что ли, да, что-то я его... Вы стали измерять это по-другому. Да, измерять стал по-другому, и я как бы чуть-чуть считаю, выше себя над ним ставлю, да, то есть... И вы где- знаете, мне показалось, что вот в тот момент, когда вот как бы герой вдруг понял, что есть шанс как бы отыграться, Да, и да. основания есть для этого. Вот. И- Ну, да, вы даже не конкурируете с ним, вы Нет, просто нет, ставлю отодвинулись себе- уже, Да, да. я поставил, хотя вначале это искренность, когда вот я Была рассказываю в первом про акте, лошадей, да, да. когда я ему действительно все рассказываю, все как высказал, а потом видя, как бы вот он, там же проходит время, он как бы живет, у меня Жизнь. живет, и я видя, ну, то, как он все-таки, ну, пусть не сильно, но пал, да, как бы, и морально. Пал сильно-сильно. Да, да. И вот это вот тоже как бы это сложно передать, потому что ну, человек, я сам по себе добрый, да, там, тем более Юра играет, мой друг, да, Юрий Круценко, да, тоже Юрий ведущий Круценко. И актер. вот это, но мне кажется, мне удалось, и у меня как раз ходили несколько человек на спектакль и детишки там нашего коллектива, который у меня есть, вот. И первый вопрос у детей, они не могли понять, как так, Аня Лузгина, жена Олега Валентиновича. То есть для них это был шок. То есть, Ну, у вас понимаете? там вообще две партнерши. Да, очень. ну тогда И Анна играла Зайцева, да, Аня да. Лузгина тогда. вот. То есть они это приняли за монету чистую. Да, за Но чистую они же монету. знают, что ваша жена Да, руководитель да, да, коллектива да. «Калейдоскоп». А родители, когда я в конце спектакля говорю, зарежьте, чтобы нынче его не было, да, коня. Говорит, Валентинович не мог такое сказать. Он не может такое сказать. То есть, понимаете, они поверили, то есть, ну, что я плохой. Да, ну это вот как, конечно, когда у людей не очень большой такой опыт насмотренности Ну в да, театре, да. они вас очень любят и преданы вам, и буквально вы их разочаровали. То есть Да. вы сыграли очень хорошо, Да, ну так, да. ну разочаровали личностно. Я хочу сказать, что мы сейчас говорили о том, как развитие образа, развитие характера героя происходит от начала спектакля до конца. И когда в начале такой вот открытый молодой конезаводчик показывает своему другу лошадей, а мы посмотрим сейчас со второго действия эпизод, вот когда уже встреча, вы были уже крупного играли, маститого коммерсанта, и изменяется личность меняется настолько, мы в жизни-то не замечаем, а вот на большом отрезке времени, но за один спектакль мы увидим, в общем-то, то, что в жизни мы тоже часто пропускаем. Так что интересная очень у вас работа, я очень люблю этот спектакль и вас в нем. А сейчас мы посмотрим второе действие. История лошади «Холстомер» по Льву Толстому. Как же долго ты здесь пробудешь? Еще с месяц. Ты сказывал, службу нашел. Нашел. Как вспомнишь, сколько просадил в этой жизни. О,
могу. Угощайтесь, князь. Хорошо бы выпить что-нибудь. Ха, непременно, непременно надо выпить. Вот завтра я покажу тебе Добрыню. Я за него 3000 дал. Ласковую. За нее 2000. Да. Ведь это у вас, у заводчиков, только для тщеславия. 2-3 тысячи за лошадь, а не для удовольствия и жизни. Да. У меня не так было. Вот я тебе рассказывал. Лошадь у меня была. Издавая, бегая. Ох, лошадь была! Ох, лошадь! Ну, тогда же не было той резвости. Тогда и зверь были! Да как И зверь! Да! Я помню раз в Москве выехал на бег на своем набегом. Да! Кучер у меня был. Славный маг. Я любил его. Спился. Да. Так вот, приехали мы наверх. Сговорились, ударились, пустили. Такой беги, да, беги, извозчичий. Всех обошел. Мне пари 1000 рублев принес. 1000 рублев мне принес. Да. Таких лошадей уж теперь нет, дружок. Но ведь тебе же вот давеча моя белоножка понравилась. Это что? Это я рад на своих, на кровных. 100 верст, 3 часа сделал. 100 верст, вся Москва знает, вся Москва, 100 верст, 3 часа, вся Москва. Да. Чай пить будете? Что? Будете чай пить? Нет, не будем. А вот по сигарке выкурим. Это, пожалуй. А что вам сигарки мои? Ничего, а? Я очень люблю сигары. Я бы сама курила, если бы не все курили вокруг меня.
прекрасен. Вино великолепно. И главное украшение вечера, конечно, вы. Позвольте засвидетельствовать свой восторг. Вот вы какой, князь. Спасибо. Стало быть, не жалеете, что сделали крюк? Благодарю. Дорогой, князь устал? Не засиживайтесь. Нет, что ты. Мы еще по одной и разойдемся. Целую тебя, душа моя. Спокойной ночи, князь. Да, вам постелили в кабинете. Если что-нибудь понадобится, за стенкой человек. Звоните! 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 Спокойной ночи. Ох и жонка у тебя, ох и жонка. Поздравляю. Поздравляю. Ты знаешь, и я счастлив. И она, я думаю, тоже. И не только из-за них. Сердце любит. Кстати, а что у тебя произошло с Матье? Почему ты ее оставил? Это не я. Это она меня оставила. Как вспомнишь, что за время было? Ага. Мне 25 лет. У меня тогда доходу был 80 тысяч серебром. Ни одного седого волоса. Все зубы как жемчуг. За что не возьму, все получается. И вдруг все кончилось. Вы играете в крупных, конечно, спектаклях, и у вас очень выразительные и яркие образы, которые вы создаете. Один из спектаклей, который, так сказать, является визитной карточкой нашего театра, это спектакль «Андрей Боголюбский». В 2011 году он был поставлен, играется до сих пор, и мы с ним объездили много различных городов и две европейских столицы. Это Париж и Вена. Вот вы мне как-то пытались рассказать, Да. какие у вас ощущения были после этого. Ну, на самом деле, вот одно только даже ощущение, что ты побывал в Вене и в Париже, это как бы, ну, наверное, огромная благодарность руководству театра, да, дирекции, то есть, ну, Руководству области, да, да. руководству области, это действительно, ну, это потрясающие вещи, побывать там, где, наверное, может быть, я никогда бы и не смог побыть сам, а тут, как бы, благодаря театру это случилось. Но как бы мне хотелось вот рассказать историю, когда мы в Париже сыграли. Это опять же про, как сказать, про образ, да, про то, как ты играешь и как зритель воспринимает. Когда мы в Париже сыграли Андрея Боголюбского, закончился спектакль, все, мы вышли на улицу, там к автобусу, ждали, когда мы пойдем в гостиницу. И мы стояли с Игорем Клочковым, который играет моего брата старшего в этом спектакле. Мы стоим в стороночке, и вдруг к нам
подходит женщина со своим сыном. Ну, сыну где-то лет 14-15. Она подходит и говорит: ребята, спасибо вам большое за то, как вы сыграли в этом спектакле. Вы меня настолько потрясли. Я не хотела там, ну, когда там дарили цветы, что не хотела там как бы, ну, толпиться, мешать вам закончить спектакль. Но я знала, что я вас увижу на улице, и подарила нам вот такого вот шоколадного зайца. Представляете? Говорит, я именно вам хотела это подарить. То есть тот человек отметил как бы то, как мы работали. Ну, заяц, конечно, Был Игорь съеден. нет, он не был съеден, он был привезен домой. Игорь, как старший брат, уступил его мне. Да. Понимаете? И ваше семейство. Да, и я его подарил, да, семье, то есть этого зайца. Ну вот такой был вот забавный эпизод, опять говорящий о том, что, ну, то, что я делаю, это не просто так, и это как бы, ну, На душу ложится да, зрителя. это очень ложится. В спектакле, о котором мы вот сейчас говорим, конечно, он густонаселенный, как говорят в театре, очень много героев, очень много участвуют и основных персонажей, и танцевальная группа. И я хочу, чтобы вы увидели вот эти роли, когда два брата жены Андрея Боголюбского, князя Владимирского, строят интригу, и в конечном итоге он погибает от их рук. Ну, те зрители, которые видели наш спектакль, живут в городе, они знают, что резиденция, как сейчас принято говорить, находится недалеко от Владимира, в Боголюбово, и там еще сохранилось это место и эта церковь, в которой он был загублен. Поэтому всегда это очень трогательно, очень ценно и важно для нас. А вот для вас, скажите, Олег, вы же играете исторического персонажа, негодяя из негодяев, мерзавца, убийцу. Но никогда не подумаешь до самого финала, что вы, то есть вы там не убиваете. Мы не видим вот этого, Да, ну, кто заносит говорим об этом. кинжал. Да, но там финал так выстроен, что это понятно. А вот как вы отнеслись к тому, что... Вот мне просто интересно, я никогда не задала такой вопрос, что у вас вот такая, ну, такой исторический коварный персонаж. Вы знаете, ну ведь на самом деле, ну ведь это же не я. Конечно, это не вы. Это же персонаж. А злодея ну, сыграть надо. Нужно. И нужно, но нужно сыграть так, чтобы все-таки, вот, несмотря на все коварство, которое мы там совершаем, да, чтобы все-таки люди, ну хоть где-то как-то чуть-чуть, но испытывали какую-то симпатию к нам, да, несмотря на все наше коварство. Это как бы сложно. Как бы вообще говорят, злодеи играть проще, положительного героя гораздо сложнее, да, потому что, ну, злодеи можно какие-то приемы придумать, да, что-то вот. Но вот заставить полюбить, ну хотя бы даже не полюбить, но хотя бы как-то Вызвать расположение. посочувствовать, да, посочувствовать вот этому отрицательному как бы персонажу, очень сложная задача, но выполнимая. И когда мы, ну, да, действительно все это происходит, и когда я стою, да, там на сцене, я понимаю, что я совершаю коварство. И я стараюсь, чтобы это понял и зритель. И я, ну, как бы отбрасываю то, что я на самом деле человек, который, ну, такого бы никогда в жизни, наверное, ну, не совершил бы, да. Но что делать? Есть такие роли, которые и плохих мальчиков, как говорится. Да, а скажите, это действительно, что режиссер предлагает актеру, это вроде как делается обязательно, оправдать своего героя, понять его, то есть, что актер является как бы адвокатом. Конечно, я же должен, этого. ну почему я так делаю? Я должен, ну, чтобы зритель понял, что меня к этому вынудили, что у меня не было другого выхода, да, то, что я на самом деле добрый и пушистый, но так сложились обстоятельства, так произошло в жизни, так
сложились как бы все. Ну да, вы занимали, ваши герои и Игоря Клочкова занимали братья позицию своей сестры, Да, жены. да, да. Он Мы эту жену оправдывали это обижал, всё он был ей неверен, и это было строилось какой-то, и отца он убил их ранее. Да, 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 Поэтому да, мы да. понимаем, чем двигались мотивы этого убийства, но тем не менее убийство и коварство есть Есть, жестоким но на самом деле как бы это насилием. все равно же это остается все как бы на подмостках, да, ну, театра, сцены. Да. Как бы вот. Мы догадываемся, что была история такова, но мы ее сыграли именно такой. Ну и вам этот удел выпал. А сейчас мы с вами посмотрим фрагменты спектакля Андрей Боголюбский, где в ролях братьев Кучковичей Олег Костерин и артист театра Игорь Клочков. Уже ли в путь? Нет. Значит, не поедем. Слова отца – закон. Законы для того и существуют, чтобы их порой могли мы обойти. Отец не вечен. Скоро ты хозяин. Ах, вижу, я не любите отца, не можете простить ему обиды, а заодно вам и меня бы Да съесть. что ты, князь! Неужто в эти годы тебе еще не доказали мы, что наши души спаяны навечно? Клянитесь мне, что ту не ложь. Клянусь. Клянусь. Во всем вы мне поддержка? Само собой. Слыхали? В монастырь не спослано живое чудо. Все слыхали? Не трать напрасно слов. Все да не все. Тот знак небес разгадан. Икона место новое нашла и жаждет на него переселиться. Иконе в этом надобно помочь. Но что примолкли? Дерзко, до безумия. Молчи-ка, Петр. Да, лучше помолчи. Чего от нас ты хочешь? То знамение к людскому сердцу надо донести. Привлечь к нему умы стремления души, родить желание, выполнить его. Пойду оденусь. Чуду! Поклонюсь! Пойдем глаголить! Ты-то что хлопочешь? Эх, бестолков! Андрей пойдет отсюда в край Суздальский, он там родился, вырос. Ты знаешь, там земель на всех нас хватит. Пока Андрей свои порядки вводит, глядишь, и нам кое-что перепадет. И вправду нет. Умен Андрей, умен. Глядишь, при нем и мы у Мишка наберемся. Глядишь, повыше станем, познатней. Я за Андреем, хоть в огонь, хоть в воду. Вы здесь еще? Прости, замешкались маленько, сейчас исполним то, что приказал. Но теперь самое время перейти к следующему историческому спектаклю. Недавняя премьера позапрошлого сезона «Александр. Прибытие в Каракарум». Это спектакль об Александре Невском, тоже о князе Владимирском, и в котором, Олег, насколько я помню, вы тоже играете заговорщика. Да, так случилось тоже, да, видимо, хорошо прошла роль Боголюбского, да, и вот как бы играл, да, я и Ярополка, это друга Александра, как бы там, у нас несколько друзей, и мы тоже как бы там строим заговор против Александра, пытаемся даже, опять же, его убить. Попытаетесь повлиять на историю. Да, попытаемся повлиять на историю, даже пытаемся его убить, но, к счастью, там у него есть какой-то лучший друг, который этот наш заговор разгадал, убийство у нас не получилось, нас самих как бы тут арестовали, но Александр нас не казнил. Он рассказал нам свое видение жизни, о развитии Руси, как бы, ну, это в спектакле, как бы, это понятно, что это такая, ну, короткое время, да, но, видимо, в жизни это гораздо было это. И мы стали его самыми лучшими друзьями и преклонили колено ему в верности и как бы дальше восхвалять, ну да, Восхвалять. да, и продвигать Русь, матушку вместе с ним как бы до его, ну, как там, до самого конца. Скажите, вы любите играть в исторических спектаклях? Вот когда вы стали играть в исторических, это какой-то особый вкус, это какая-то
такая специфика ведь, особенность. Знаете, Ольга, такое, вот когда-то давно, еще в начале, да, были хорошие у нас спектакли исторические, но иногда было как-то скучновато, да, что ли. Не знаю, то ли материал, то ли сейчас режиссеры по-другому, да, как-то Ставят эти. стали доставить эти спектакли, то они стали интересные. Они, во-первых, сами стали для зрителей интересны. Я же это, вижу, чувствую, мне люди говорят, да, зрители. И мне самому интересно там работать, потому что как-то по-другому раскрываются образы, да, что ли, как-то, видимо, все-таки, что-то, движется же, все же двигается, все И слава богу, к лучшему. в развивается. театре, Да, к лучшему. Я считаю, что к лучшему, да. Хорошо. Тогда мы сейчас посмотрим фрагменты спектакля. Он будет не таким продолжительным, и мы с вами договорим эту тему. Пожалуйста. Ну, покайтесь, окаянные, а помните, на колени, ироды! Ну что? Мыслите, как не станет Александр, а где холку нам будет? И стану спорить. И знаю, как вы, я-то от метель их могу хоть завтра. За 2 года своих скитаний по Орде я так воинское искусство их изучил, что мог что ж ты прав. Одно дело победить в сражении, и совсем иное — выиграть великую войну. Орденское царство нынче монолитно и несказанно богато, а наши княжества ослаблены, разобщены. Склоки с бессильных князьков разъяли Русь единую еще вчера на части. А вот верните вещь. Верните, эти витязи уже никому не опасны. Ну что, братья, навались! Огонь! Что же, вас трое, а вы на земле? Как же на Орду хотите идти, со мной не справитесь? То, что я един, и головой, и руками. А вы кто в лес, кто в дрова. Кто воевать, кто торговать. Удалось бы вам растереть Орду. Завтра все начнется с избранных. Только кровавее, страшнее пройдется Орда по Руси. На воле ходить? Бог с тобой, князь. Прости нас, князь. Что ты? Я же. Не хотел сказывать вам, братья, что сознал я. Ведь придется. Только клянитесь, что запрете уста на замок. Клянемся, все клянемся. Молодый княже. Сознал я, что Ордынское царство сегодня благо для Руси. Орда созиждала нам возможность счастливую объединить все наши княжества в единую могучую державу. Глядите зорче, к этому ведет все. Оттого-то Орду сегодня не громить, а беречь. Отче, ежели сегодня раскатать Орду, завтра русские снова начнут лить кровь друг друга. И тогда уж станут без защиты не только от татар, от датско-германцев и турок. Такой судьбы хотите для своей Руси? Бог с тобой, князь. Прости нас, князь. Прости окаянство. Да не говорите с тобой, великий князь. Во все наши дела и духовность Орда не входит в это Это благо. благо. А первое дело — стиснуть зубы и терпеть Орду.
оставить сынков князьями ближних земель. Ну ты что? Как разобьете вдребезги всю Русь, сынам нужно давать труды тяжелые, а не княжение с землей для казной. Только так сделаете Русь могучей. И выждав миг, когда Орда начнет крошиться от собственных раздоров, ударим яко должно. И освободился Русь. А как? Долго ждать? Ну, того. Мгновение. Года 3. Эка ты жизнь. Я же не об этом говорю. Да, лет 10 сколотил, не меньше. Так, Василий братьев, если по тому пути идти не сворачивать, дойдем быстро. Лет за 100. А если будете петлять, от вас, князь, с этого станется. Владимир 200. А ну-ка, рабы Божьи, давайте-ка я вас к присяге приведу на колени. Ну что же, нужно сказать, что Олег Костерин, являясь ведущим мастером сцены, актером Владимирского академического театра драмы, еще занимает в городе определенную нишу. Со своей замечательной женой Ольгой вы руководите образцовым театром песни «Калейдоскоп». И совсем недавно был юбилей, 15 лет, я была на этом концерте замечательном, я была просто потрясена. То есть я видела в каких-то вставных номерами в других концертах, сборные такие были. Да, а это видела двухчасовую или более программу. Меня это потрясло, вдохновило. Я считаю, что мы вправе с вами вот дополнение вашего блистательного образа на сцене еще рассказать об этом коллективе. Когда вы его создали и как вам пришла эта идея? Ну, на самом деле, это все произошло еще, когда Оля работала во Владимирском областном колледже культуры и искусства. Она была там заведующей музыкальным отделением. И директор колледжа Галина Ивановна Семенова создала на базе колледжа детскую студию Политера. То есть там развивались хореографии, бальные танцы. Там был... И Оля вот в этом во всем создала вокальную студию у себя, которую назвала «Калейдоскоп». И потом она как бы просуществовала там год-два, а потом она привлекла меня туда, чтобы... Усилить коллектив? Да, чтобы усилить коллектив, чтобы мы как-то отличались от всех коллективов вокальных в городе. И я начал писать авторские сценарии и мы начали делать мюзиклы. И вот как со дня выпуска первого мюзикла мы отсчитываем как бы образование нашего коллектива. Потом как бы, так сложилось, что пришли новые стандарты в колледж, музыкальное отделение там закрыли, и мы как бы перебазировались в Центр культуры. И вы как айсберг перебазировались? Да, перевозили в Центр искусства на Соборной, культуры и искусства на Соборной. И вот там на протяжении вот этих 15 лет, сколько уже мы создали мюзиклов, детских эстрадных шоу. Моя мама, когда еще была жива, кстати, к сожалению, как бы ее нет уже с нами, но она все время нам говорила с Олей: пойте вместе, пойте вместе. Я все говорю: мама, куда? Я какой... Оля поет, да, Оля поет. Я-то что петь? Хотя я умею петь, да. Конечно, вы поете, да. Я закончил музыкальную школу по классу фортепиано. То есть, вот видите, как мы много узнали. Да. Но я говорю: мам, куда? Нет. А потом вот мы с Ольгой поняли, вот о чем она говорила. Пойте вместе. То есть и у нас, как сейчас Ольга всегда говорит всем: я песня, он театр. И вот у нас театр песни. И у нас очень дружный коллектив детей и родителей. В принципе, вот в данный момент мы можем говорить, что «Калейдоскоп» — это действительно наша семья. То есть вот у нас... И ведь те люди, которые, ваши уже выпускники, которые начинали вместе с вами, они сейчас там педагогами ведь стали. Да, есть у нас. Конечно, не так много, все-таки это отборные кадры, да, редкие кадры. Но вот 2 девочки у нас, да, они пришли к нам в 4 года. Представляете? А теперь им 20. И они у нас работают педагогами. Да, это такая преемственность поколений. Нам-то хочется, конечно, больше. Но и так скажем, в свое время, очень тоже интересная вещь, в свое время когда-то вели свадьбы, юбилеи, то есть, да. Было время-то, да. Вот.
И вы не представляете, что те, кого мы женили, приводят к нам своих детей заниматься. Это Представляете? замечательно. А скажите, насколько я знаю, у вас есть сын. Да. Наверное, он уже куда-то поступил учиться. Да, он учится в институте нашем, в ЛГУ. Вот. Но он не стал, не захотел. Нет, вы знаете, он вообще у меня очень такой парень, который очень долго в детском возрасте не воспринимал папину профессию. Он всем говорил, что папа бизнесмен. Ну, это Было, неожиданно. вот, а потом уже, да, вот когда, ну, видимо, что-то там, это, когда он там. Хотя, честно, когда он смотрел спектакль, детскую сказку «Приключения солдата Макея в стране Кощея», когда меня Баба Яга сбросила в колодец, он плакал. Плакал, с дедушкой сидел, смотрел. То есть он понял, что театр ничего хорошего Да, папе да, не даст, да, и видимо, страдать все время он не желает. Да, это он как бы, ну, и петь, и все, и мама его пыталась, и петь. Ну, бывает, Да. бывает. Вот именно таких ярко выраженных родителей с артистическими способностями, с вокальными. Ребенок рождается совершенно с другими наклонностями. Ну, он Я занимался желаю вашей, да. Да, он занимался футболом, и очень хорошо занимался футболом, но, к сожалению, пандемия очень многое как бы поменяла, потому что как раз у них был выпуск из как бы вот на торпедо школа Олимпийского резерва, а никуда поехать нельзя. Ну да, соревнований не было. Ничего не Ну что же, мы затронули некоторые темы из личной жизни, семейной жизни Олега. А теперь мы посмотрим прекрасный фрагмент из этого вот юбилейного концерта «Театр Калейдоскоп».
снится на луне. Я хочу во сне летать, с этой мечтой не расставаться. Мама, я хочу поймать лучик солнечных огней. Дорогие друзья, как я всегда говорю, все хорошее очень быстро заканчивается. И наша встреча с Олегом тоже уже сейчас кулисы сомкнутся. И под занавес мы хотим вам сказать несколько теплых слов. Пожалуйста, Олег. Дорогие зрители, приходите в театр, любите наш Владимирский академический театр драмы. Мы всегда рады вам, и я от себя лично, и я думаю, что и мои коллеги сказали бы вам те же самые слова. Мы всегда всей душой с вами, мы все свое мастерство и всю свою душу готовы отдать ради вас. Приходите, поддерживайте нас, а мы постараемся для вас ставить новые спектакли, новые роли и радовать вас. Конечно, конечно. Мы сейчас поговорили, познакомились поближе с актером. Но Олега Костерина вы увидите в очень многих спектаклях. И о тех, о которых мы говорили, и о тех, о которых не успели поговорить. Приходите, аплодируйте, кричите «Браво!», приносите цветы. И еще раз говорю, помашите ему из зала. И тогда он будет точно знать, что вы смотрели эту передачу и запомнили его. А я жду вас всегда на наших театральных новеллах и в театральном зале Владимирского академического театра драмы. Всего доброго. До новых встреч!